Так, наш второй дуэльник является открытым. Сегодня у нас судить будут Аркадий Ратнер. А вот и я буду, соответственно, судить. Два судьи у нас всего будет. А вот. А дуэлянты наши Юлия Вильянин. А вот и Алена Малиновская. Сегодня у нас будут сойдутся наши очаровательные амазонки в бесстрашной схватке. Вот. Ну, в общем-то, все. Сейчас кинем монетку. Узнаем, кто первый начнет. Ба, я же свой 10 рублей промотал уже. Да ладно. Все, пошел. Так, кто? Орел, кто? Решка? Орел. Юля начинает. Ну, давай, зажигай. Рассвет. Усталый ветер гонит по барханам песок. Оазисом мерцают пальмы. И солнце распустилось, как цветок. Мы движемся на северо-восток по предписанию нашей кармы. Мы молоды, наивны и глупы, и кажется, что мир был создан нами. Не замечаем ни стрельбы, ни нищеты, ни ропота толпы. И души, словно трубки, забиваем пустяками. До ужаса боимся вечеров, и как столетние, даже в жару, в потрепанные пледы прячемся. Живем желаниями, мгновениями, не по уму. И по ночам бьем зеркала, в подушке плачемся. Мы кружим, подрываем иммунитет. И жажду утоляя не водой, но алкоголем. И шепчем, как ухватистый поэт. Друг мой, я очень и очень болен. Потерянное, потерявшееся поколение, дети из страны детей наивные и шебутные. Вы на плечах несете свое время тяжелое и тяжкое, как доски гробовые. Вы были против ввода танков в братскую страну. За 10 лет до этого вы переписывали от руки Живаго. Под гусеницами вы лежали в пражскую весну, и Солженицыным прошли все адские круги архипелага. С рабочими в Новочеркесске вы под пулями стояли, и к Пушкинской на митинг гласности вы выходили. Вас с каждым пойманным стилягой из комсомола выгоняли, лишали новых платьев и насильно стригли. Вас застрелили вместе с Че Геварой. На вашем сердце строилась Берлинская стена. И голос ваш стал у Высоцкого в руках гитарой. И вашу кровь пролил остров Даманский и Вьетнамская война. Шестидесятники, как много выпало на то десятилетие. Теперь мы наше время обозначили застойным, как и вы свое. Мы также не хотим склонять колени перед плетью. Мы граждане свободные. А для политиков по-прежнему лишь вторсырье. Вы не сдавались, посвящали жизнь своей борьбе. Вы жили ради будущего, свободы слова, чувства, мысли. Вы проводили годы в ИТЛовском огне, но даже это вас не выбило из русла. Из институтов исключали вас за то, что не хотели вы заученных ответов, за то, что не бросаете друзей, за чтение опальной прозы и поэтов. Вы выжили назло цензуре, травле, КГБ. Вы стали новизной и новым поколением. У нас теперь свои запреты, тоже травля, центр Э. Мы тоже сильные, с огнем в груди и вдохновением. Ты научил видеть красоту простых вещей и изящность линий, пропускать мимо ушей яд врагов и не запоминать их фамилий, слышать музыку в порывах ветра и мелодичности огня. Ты же знаешь, как я была нелепа в суждениях, пока не встретила тебя. Как даже в словах была запутана, не говоря уже о жизни, шла обходными маршрутами, а вокруг сплошь не люди, а слизни. Даже обедала от случая к случаю или как получится, и с каждым днем была в хмелю, а с тобой стала чаевницей. Может, это возраст, а не ты, и я просто становлюсь мудрее? Но разве, чтоб достать до звезды, нужно только руки иметь длиннее? Дело идет к 27. Я знаю, мама, ты так хотела бы внуков нянчить, прости, но рано еще. Мы эти сами дети. Нам бы шутить, любить, как младшие скапулейте. Слоняться по вечерам на Думской, крепкая так, из бутылок. А утром мелочь выуживая из копилок, завтракать кофе где-то в районе Сенной,
А если лето, то пиво над теплой набережной мостовой, спорить, дурачиться, работу динамить, как пары в университете, опять влюбляться, сходить с ума, как тот Ромео в мысли о Джульетте. Все излагать отрывисто, стихами. По вечерам любить друг друга, а по утрам уже врагами. Оказывается, черт возьми, в одной постели. Опять звонить начальству, говорить, что заболели. Не думать, как быть дальше, что там твои внуки. Мы, может быть, когда-то станем старше, будем носить галстуки и брюки, станем есть кашу по утрам, чтобы подать пример. Пить витамины. Ну а пока прости. В нашей крови вирусы детства антибиотиком паспортных чисел неизлечимы. Демонически сжатые губы. В определенных рождением границах тьмы живем. К Богу солнца тянем слабые руки. Календарь ведем от войны до войны. Мальчик мой, твоя бледная кожа не в силах скрыть карту вен и рельефы костей. Ты ведь, если проверить даты, моложе. Но, как и они, боишься открытых окон и закрытых дверей. Тебе еще, может быть, теплятся краски? Зерно художника не сгнило? Простор не накрыло тенью? В глаза еще не вросли повязки, душа ранима? Сердце готово к движению? Милый, я не хочу грусти твоей, печальных взглядов заломанных пальцев, ожиданий звонков при свечах, холодных ночей и веры дарам донайцев. Зима прячется в складках курток, перчаток, проникает в дом, ждет, затаивших в цветочных катках. Родной, твой мир и так слишком шаток. Может, хватит любить психопаток и по вечерам спасаться вином? Мальчик, не говори со мной о политике. Не обсуждай дело Навального и не цитируй Лимонова. Мальчик, давай познакомимся с тобой не на митинге, без речей очередного умалишенного, и без кричащей толпы, газдепа, полиции, и без политзаключенных, и разговоров о Путине. Мы знаем все оппозиционные фамилии, но не помним, когда целовались и просто катались на скутере. Мальчик, давай сходим в кино, а не на Маяковские. И о любви только в Твиттере станем писать. Давай пить на крыше вина бургонские. И не в СИЗО по ночам пропадать, но тащить друг друга в кровать. Мальчик, сделай комплимент моей новой стрижке. Отметь удачно выбранный наряд. Я размечталась. Мы не знаем, как кончится вечер, как лягут все фишки. Но надеюсь, что после пикета нас не заберут в автозак. Продолжаем разговор. Моя меланхолия. Молчание кому-то в лицо. Пустых перекрестков ненужное очертание. И небо вбивает мне дождь в затылок свинцом. И каждая мысль звучит в голове с придыханием. Моя меланхолия. Тяга взахлеб закурить. Не думать о прошлом. Желание начать все сначала. Порвать дневники и поджечь. Пусть горит. Я прошлое к черту на яркие сны променяла. Моя меланхолия. За каждым отдельным из слов. Проставила знак ударения. Ведь словно бы знала, что в каждом из пройденных мной городов я что-то навеки в себе выжигала. Моя меланхолия. Трепет волос на ветру, у кромки воды, в одинокой пустыне из камня. Ее я сегодня на время внутри вновь запру. Моя меланхолия уже не имеет названия. Возможно, через пару сотен лет мы вновь столкнемся где-нибудь на Невском. Из губ сорвется скомканно. Привет. К чему так робко? Может, лучше дерзко? У нас с тобой иные имена. Иные судьбы, внешность, голоса и лица. Мой незнакомец. Я совсем одна. Играю каждый день со временем в убийцу. И мои нервы треплет, словно старый шарф. Холодный ветер питерских окраин. И каждый вечер что-то умирает, когда идешь в толпе, ты чуть дыша. Мой незнакомец. Задержись на миг. Давай попробуем построить разговоры. Без этих вечных сложностей, интриг, в которые укутан этот город. Давай на час, хотя бы на полчаса. Увидим что-то теплое друг в друге. И пусть твердят, что не бывают чудеса. Давай придумаем их вместе на досуге. Мой незнакомец, нам опять пора теряться средь толпы и пыльных будней. Такая странная с судьбой игра. Из жизни в жизнь мы стали безрассудней. 4 каменных стены и потолок. Мой мир ужат в бетонную коробку. Пожалуй, каждый в жизни одинок, пусть даже вместе с кем-то. А что толку? В случайный миг
накроет пелена, и одиночество нещадно душит. Сижу на лестнице, курю, одна. А в телефон: пожалуйста, послушай. Летят слова и, может, даже в цель, но будто сбиты все мои прицелы. От сигарет тошнит. Скрипит соседи дверь, я возвращаюсь в свой мирок несмело. Четыре каменных стены и потолок. И вот свет лампы на окне играет бликом. Пожалуй, каждый в жизни одинок, но тянет разорвать молчание криком. Не стоит. Временно. Ведь это все пройдет. Я завтра снова буду улыбаться. Но одиночество внутри живет. И кажется, с ним не судьба расстаться. Обветрены дома, их безысходные вздохи, пустынные крыши и гудят ветра. Мы у подножья брошенной эпохи, не знаем, как добраться до утра. И в память отпечатает сознание строку давно забывшихся стихов, в которых прозвучало, как признание, наш мир сплетен из чьих-то странных снов. Немножко осени. Холодает внутри и снаружи. Хочу принимать как данность, пока правда сложно. По осени все умирает, и я, в общем, тоже. Деревья опали и ждут декабрьской стужи. Не знаю, что было, что будет. Имеет ли смысл строить какие-то планы? Как хочется быть извечно счастливым и пьяным. Но, правда, здоровье при этом быстро убудет. Ужасно устала. Внезапно еще только вторник. Казалось бы, все ерунда, а сил не хватает. Но город живет, и осень в окне догорает. А желтые листья обжили мой подоконник. Мой вечер начинается привычно. Звонок родным, таблетка валерьянки. На улице промозгло, отсырели спички, в метро как будто слишком жарко. Битком вагон. Усталые все лица. Закладка в книге где-то затерялась. Я с красной на зеленую, как птица. В подземных ветках тихо заигралась. Глаза устали и болят все чаще. А осень поселилась в горле кашлем. И каждый вечер просто приходящий, усталый, странный самолет бумажный. В моем доме теряются тапки и скребутся кошки. Иногда, чтобы попасть внутрь, иногда наружу. Оставайся, давай помолчим. До весны осталось немножко. Горячий чай, запотевшие окна и мой голос слегка простужен. Давай помечтаем о том, как потом будет лето. Белые ночи, дожди нас поймают в кривых переулках. Мы заблудимся в них, как всегда, почти до рассвета. Ты же знаешь, теперь мы слишком ночные люди. Оставайся. Давай рассуждать о прекрасном, о рисунках, что живо на стервах глухих подворотнях. Это тоже искусство, пускай всего лишь негласно. Но ценителей этих картин не счесть и по сотням. Посмотри на часы. Оказалось, что час до субботы. Наше время летит без оглядки на наши проблемы. Можно выспаться днем, отложив на будни заботы. Пропустить в тишине пару дней календарной системы. Такое странное знакомство, озера, ночь, покров в лесах. И между нами, очевидно, было сходство. Мы разговаривали, долго крутили трубочку в руках, потом все очень странно закрутилось, и я уже сама не помню как. Или это мне все приснилось? Гуляли мы по Москве, ругались в пух и прах, делили на двоих. Вино предпочитали разбавлять, шутили так. Невеста и жених. И, в принципе, нам было нечего терять. Мы снова пили вино, ели сыр. Я, помнится, обзавелась короной. Я не любила холод. Ты мундир. И вместе подхихикивали над иконой. Много спорили, ты не понимал простые для меня сюжеты. Рассчитывать пытался все. Раскладывать потенциал. А у меня элементарно не выдержали нервы. Меня фотографировал запой, а ты, как, впрочем, ты и тех, с кем был чуть раньше. Я для тебя писать стала стихи. И с каждым днем все резче, страньше. Ты стал все реже приезжать ко мне. А я стала от столицы. Но продолжаешь, как и прежде, крепко обнимать. И при встрече глядеть в ресницы. Опять лишилась копны волос. С ними, знаешь, уходят многие мысли. У тебя тогда был выбрит висок, тонкий, такой нежный, как колосок. И на каждого по две жизни. Ты обожал свитера под горло, вино из больших покалов и старые французские фильмы.
Жизнь для тебя оказалась прогорклой, среди маргиналов, стыла, как голем из глины. Нет, ты не был святым, и голова твоя не светилась нимбом. Просто стала как-то сразу родным в этих своих свитерах, любимым. Ты наблюдал, разливая бордо, как я курю и крашу ресницы. Был джентльменом, всегда подавал мне пальто. И мысли мои, заразил за границей. Я и не вспомню теперь, кто виноват. Может быть, осень или другие мальчишки. Просто утихла. Да нам и не очень хотелось назад. Просто до сих пор не хватает, чудак, твоих комплиментов к моей новой стрижке. Они знакомы были пару месяцев. И, как всегда, история обычная, она вот не сказать, что истеричная, да к тому же была его ровесницей. А он всегда уперт в своих решениях. Порой бывало даже и до глупости. И иногда переходил на грубости. Хотя всего лишь на одно мгновение. Бывало, что друг друга ненавидели. Пожалуй, даже без особых поводов. И прятались по разным углам города. Хотя, по сути, даже не обиделись. По вечерам в прокуренных компаниях делились алкоголем и проблемами. Порою становились очень нервными от собственного недопонимания. Серьезные слова мешались с шутками. И было изначальное обещание, они друг другу будут лишь случайными, хотя бывали вместе даже сутками. А дальше все опять же по сценарию. Кого-то чуть сильнее все же затронуло внезапный страх и стало веять холодом от собственного разочарования. На нет сошли звонки и все общение, и в этот раз без видимого повода, и вновь по разным углам города, на этот раз совсем по ощущениям. Ведь не бывает в нашей жизни сказочно. Она, пожалуй, стала чуть стервознее, чуть более закрытой и серьезную, и вдруг решила, что с нее достаточно. А он решил, ее как будто не было, не существует вовсе, так привиделось, как будто пленка жизни размагнитилась. Забыть же просто, ведь она не первая. Такие вот истории случаются. И кажется, чего же тут особого? Да, ничего здесь нового. Но в людях все-таки что-то все-таки ломается. Порвать рутину бесконечных дней. Я так устала жить в круговороте. Уж пару лет не чувствую корней, и это пару лет уж не заботит. Хотела сорвать маски, да вот вдруг внезапно осознала. Это лица. Холодной вереницей потуг проткнула горло мне эта столица. И я застыла соляным столбом. А хоть бы дождь растаяла бы в лужу. Но небо чисто и не слышен гром. А безразличие спасает душу. Не по себе. Здесь снег и все по воле ветра. И небо низкое. Залив, отлитый из свинца. Здесь расставание мерят в километрах, а прожитое вычисляют в мертвецах. И что ни день, все проводы любимых. Мы по ночам боимся спать, мы много пьем. Мы безразличны к жертвам ежедневной Хиросимы. Мы часто плачем, но прикрываемся дождем. В нас обреченность, нам бесцельность. Наше горе не понимать друг друга, жить в пустоте. Мы поколение отчаявшихся, мы племя злое. Нам утром бы газеты, вечером спиртное. А если разговоры, то лишь про все былое. Но, кажется, один из нас закончит на кресте. Ну, что же ты плачешь, дурная девочка в теле взрослом? Тогда лето случилось, каблуки, мостовая, знакомство с милых вопросов. Были ночные прогулки, букеты под дверью, робкие взгляды, пальцы. Путались в шлейфе пуговиц на шелковой блузке. Сердце металось в этой ловушке, сдавая свои баррикады. Прижималась к ребрам, шептала, боялась дышать. Глупо казалось вот так влюбляться. Когда мыслями движет безумная страсть, и над тобой безграничная власть матери, Бога, братца. Может, была молода для него взглядами, чувствами, сердцем. Тут не в паспорте дело, все твое естество стало чужим ему. И наверцо. Он молча исчез, ссылаясь на занятость, друзей, поездки, футбольные матчи. Утром вышел на улицу с тобой, с дверей, поцеловал на ходу. До вечера пожелал удачи. Не отвечал на звонки. Игнорировал письма, только просил забрать свои вещи. Ты перестала носить каблуки. На той мостовой, как и внутри, теперь чересчур много трещин. Моя девочка... Твои волосы пропахли табаком. Ты опять не знаешь, что сказать в ответ, только вот не надо слушать каждый совет. Ну и пусть, что в горле застывший ком. Девочка, не ищи ответов в красивой лжи.
не играя по правилам, что ставит в пример, каждый волен делать свой личный замер пульса, что бьет в висках. Ты только дыши. Девочка, все будет так, как решили круги, что расходятся от камня в стоячей воде. И пускай вороны пророчат, что быть беде, слышишь, как за стенкой утихли шаги. Девочка, успокойся, не нужно многого ждать. Просто выдохни, выпусти все из рук. И не циклись, что жизнь — заколдованный круг. Сколько можно вот так вот переживать? Надо. И ребята, так, тихо-тихо. Реверансы оборвали что? Короче, строили погром в конце. Нормально. Так, ну что, несмотря на то, что у нас было сегодня всего лишь два судьи, мнения разделились. Мы работали действительно хорошо, это по результатам даже видно. Значит, по один судья со счетом 517-594 победа ушла к Алене Малиновской. А второй судья со счетом 754-734 победа ушла к Юле. А соответственно, здесь в данном случае, как я уже и говорил, это даже и с тремя судьями такое, ну с тремя-то не проканает, а здесь среднеарифметическое. То есть сбиваем результаты и получаем в конечном итоге. Пойдемте сюда ко мне, я вас как в боксерском поединке сейчас. Так. И получаем со счетом 1328 против 1271 побеждает у нас. Давай сюда руку, побеждает Алена Малиновская. Ну, друг другу. Да. Притом перевес буквально, вот даже два судьи, притом разница там большая, а перевес, то слушайте, 50 очков. При тысячах суммах перевес свой 50 очков. На большом. То есть где-то в чем-то переиграла, да, переиграл. А вот сейчас то, что мы хотели сказать. Вот Аркадий сейчас скажет. Значит, меня Юля разочаровала. Такая женщина и так разочаровала. Кошмарша. То есть у нее, конечно, великолепная подача. И за счет подачи она много отыграла у Алены. Вот. А вот все остальное, я уже не говорю о том, что стихи практически не всегда даже зарифмованы правильно. И там, ну, даже не в этом суть, в конце концов. Суть в том, что вываливает Алена все свои, так сказать, сложности. Юля. То ли, Юля, да, Юля, то ли придуманные, то ли реально существующие, они вываливаются. Она знает, что там должны быть бессонные ночи, там должно быть это самое вино, там надо немножечко добавить политической жизни, которая она то ли не касается, то ли касается, но не важно, ибо все мы граждане. Вот. Там, значит, должен быть друг, который то ли друг, то ли не друг. И так далее, и так далее, и так далее. Значит, если я посмотрел бы реальные те, ну, 10 текстов это много, конечно, для того, чтобы все запомнить. Значит, я на конкретных текстах я могу просто указать сплошные банальности на банальностях и не очень хорошо зарифмованы. Вот. В этом плане Алена не совершенство. Да, но все-таки видна и попытка как-то уйти из банального круга, попытка создать некие поэтические образы, обобщения какие-то. Вот, вот попытка, то есть попытка не куклы. Ее героиня – это все-таки живой человек. Понимаете? Вот поэтому я тоже там не особенно расщедривался на очки Алёне. Не особенно расщедривался. Но это было лучше. Хотя он, по-моему, значительно лучше. Все. Спасибо за оценку.
кстати, вот на поэты ВК он тоже, Аркадий, замечательные разборы сделал, там многие отметили. Вот, что касается меня, то у меня проще. У меня получилось, то есть даже по очкам видно, что здесь с разницей, то есть 20 очков. То есть, мне даже сказать, то есть для меня вы получились как бы практически равные. То есть 20 очков не придет. Единственное, что я хотел отметить у тебя, Юль, вот на мой взгляд, Алена переигрывала, опять же, как Игорь Миронов там переигрывал, в подаче. У тебя какое-то сказалось волнение. Ты когда здесь читала, уже сидела, тебе как-то это проще. И у тебя даже вот стихотворение есть отработанное, которое ты читала шестым своей, последним, заключительным своей. Вот мальчик, оно у тебя настолько отработано. И ты вот здесь, когда я его читал, то ли оно последнее, ты в нем вот раскрепотилась полностью. То есть ты в нем, вот если ты так будешь все свои стихотворения подавать, вот как вот это последнее подавал, просто будет замечательно. Ты его вообще так легко дала. То есть просто у меня даже просто я чуть ли не до 20-х, это оно у меня проходит, да, то есть 18, 18, 18, 18, 16, 20, понимаешь, то есть оно изящно, спокойно, легко, у тебя не волнение, ты так в этом образе хорошо была, то есть вообще просто замечательно. А в тех немножко, мне кажется, переволновалась, да, немножко как-то. Вот, в сущности, все, что я хотел сказать. А так у меня по существу результат практически равный, но тем не менее. Всегда кто-то побеждает. Да, всегда кто-то побеждает. Но мне, что понравилось, действительно, мне лично вот сегодняшняя дуэль понравилась, и как девчонки отнеслись, понравилось, как они читали, вообще просто. Я доволен. Спасибо. Зал отдыхает, да? Зал отдыхает. Доверие к дальним берегам, к наиву детского рисунка, прощает тех, кто обижал. Из рук старухи вырвал сумку мальчишка. В сумке 32-е, ключи, мобильники, перчатки. Стоит старуха на площадке. Темнеет рано в декабре. Внизу машины и народ. Под утро обещают вьюгу. Дочь, может быть, домой пойдет, а не к очередному другу. Я выставляю табурет, соседка снизу миску каши, заходит старуха в кашле, придумываю хэппи-энд. Стихотворение без него, что без спиртного, к юбилею. Летает ангел над него, кружит поземка по аллее. Так. В сундуке саркофаги, где хранятся ненужные сны, пару строф на обрывке бумаги из столетней карельской сосны, в щелоках не единожды верчены, чтобы выглядеть гладким листом. Жизнь из девочки сделала женщину. Собирался писать не о том, о катарсисе, то есть о совести, но иначе сложились слова. Героиня распавшейся повести до сих пор, я надеюсь, жива. Любит утром заваривать мокко. И мои ненавидят стихи. Надо выбросить хлам на помойку. Но сегодня опять не с руки. Давайте, наверное, тоже, девчонки, подключайтесь, чтобы у нас как бы не сольник получался. Тоже сейчас. Давайте, да, прочитайте. Сейчас что-нибудь. Не пишется, не ждется и не спится. За каждым новым поворотом ветер. В словах людей сплошные небылицы, а солнце захлебнулось здесь в рассвете. Остатки осени размазаны дождями. Не верится, не помнится, и черт с ним. Здесь утро начинается ночами, а вечера мы черти где проводим. Как странно все, что суется колода. Мы думаем, что думаем и знаем. Такая странная у нас порода, мы не храним, пока не потеряем.
Не хочется, нет сил, да и желаний менять себя, тем более поступки. И кажется, живем лишь ожиданием, что принесут нам следующие сутки. Пользуясь случаем. Пользуясь случаем, хочу. Хочу передать. Да. Привет. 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 На самом деле, хочу передать привет. Давай представим, что я была хорошей дочерью. Носила шапку в холода, не бегала по лужам. Что в волосах твоих не я случилась проседью, что берегла тебя. Послушай, давай решим, что я не пропадала по ночам, что не тревожилась ты о ребенке. Что не со мной таскалась по врачам и не закатывала глаз, увидев девочку свою в коротенькой девчонке. Давай придумаем, что мне не разбивали сердце, которое ты берегла от всех житейских бед. Что на плече, в объятиях твоих, мое дурное тельце не хныкало ночами, что ты не слушала весь этот бред. Пусть будет, словно я не забывала позвонить, и не было эксперимента с внешностью. И знаний, особо тех, что выбирала ты, гранит. Я грызла методично и с прилежностью. Мам, ты уж прости меня за ту беспечность, с которой я жила, за неприятие простых твоих советов, за все разбитые в припадках зеркала, за нарушение своих же собственных обетов. Как говорится, лучше поздно, чем никогда. Я постараюсь стать тебе достойной. Да, я продолжу складывать слова, но чуть спокойней и пристойней. Да, мы найдем немало тем для наших тихих разговоров. И обещаю, я уменьшу прорву ту проблем, что порождает боль твою и молчаливую тоску укоров. Печатать в пленку фрагменты обычного дня. Бежать, не пуская машин на перекрестках. Жизнь словно цирк, и мы на его подмостках. Считаем опавшие листья календаря. И воздух, пропахший этим весенним дождем, еще хоть чуть-чуть, но держится в наших легких, танцуем внутри. В движениях слишком робких, спешим куда-то всем известным путем. Нам столько всего нужно теперь не сказать случайным знакомым и вечно шалящему миру. И как же удачно, нет доступа до эфира, и сил не осталось, чтобы слова связать. Ух ты. Ну что, Олег, там готов? Нет, нет, еще. Давай ты. Мы ведь с тобой еще встретимся? Назначишь мне встречу в парке или на мосту? Я опоздаю. Это вряд ли изменится. Но не волнуйся, приду. Все будет зависеть от настроения. Я стану рассказывать тебе, как живу. Мгновение, свои психотворения, волнение. И решение переехать в Москву. Наверное, я начну ломать комедию и строить из себя черт знает что. Да, впрочем, ты устойчив к моему словотрясению. И будешь молча наблюдать за шепотом. Уверена, что предложу тебе пить красное. В это время суток бокал вина был бы камильфо. Не знаю, как ты, как всегда, ставишь вопрос ребром. Мы еще долго будем сидеть на лавочке, открывая по старой привычке бутылку ключом. Старушки с собачками увидят нас, влюбленную парочку, мол, мы легкомысленны, словно бабочки. Я в голове нарисую себе новых сказочек, и будет казаться, что все нипочем. После, как джентльмен, скажешь, что рад был встретиться. Проводишь меня до метро. Я улыбнусь, это вряд ли изменится. Как-нибудь заходи на чай, Лорен? Разумеется, ты будешь скучать и в жару, и в октябре, и в метелицу. Но не придешь все равно. Ну вот, я тебе. Пока. Да-да-да-да. Называется «Обыкновенная история». Когда карнавал приближался к концу, я понял, что маска прилипла к лицу. Кусочки картона смыкали края, кровавое кружево кожу края. Проклятую с криком содрал я с лица. Слуга не признал и прогнал от крыльца. А сын мне монетку с коня подает, и спутница шепчет: «Прелестный урод». Толпа накатила, скрутила кольцо, звериная сила, повадки скопцов, их щеки в кармине, их зубы в крови. О Боже, помилуй, мне маску верни. Я знаю, что маска мне очень к лицу. Прости, непомерная гордость глупцу.
молил я того, кто мне душу давал. Вдали постепенно стихал карнавал. Дней суету забыть посмей, почаще приходи на место, где славный конь и мерзкий змей, и Петр, хранимые ЮНЕСКО. Невесты в черном женихе и в круглосуточном кружении машины. Почитай стихи, наплюй на привкус поражения. Ползет в залив, слезясь Нева, гранитом берег облицован. Да, демонтирован трамвай, что в детстве вез на острова через труда и мост дворцовый. Но это право ерунда. Прогресс бурлит. Все принимаю, хоть жаль бесцельные года и светлый праздник первомая. Давай, давай еще попробуй пройдите еще. Когда ты в зале, мне не страшно. Забыть слова, тряхнувши челкой, и словно взгляды, не столь уж колки, а слышит ли, не так уж важно. И пусть как будто кадры застряли в горле, словно першит немного, но я внезапно не так уж строго себя за это потом ругаю. Коньяк ты греешь в своем бокале, а бремя мерно несет минуты. И зал как будто в туман окутан, но мне не страшно, когда ты в зале. С тобой бы в сон, чтобы картинки в головах менялись в унисон, и будто записи на старом патефоне, слегка поскрипывая, нежно плыли вдоль диез миноре. С тобой бы в море, и, растворяясь в голубом просторе, дыхание ловить, соль на губах, молчание. Мы рыбы, мы немые, но счастливы отчаянно. С тобой бы в революцию, не в ту, где разрешенный митинг после подписи резолюцию, но в бунт, отчаянно и честно, чтобы глаза горели. Но не забудь, мы рыбы, бессловесная. С тобой бы в небо, чтобы старушка по утрам нам подоконник посыпала хлебом, петь гимны, революции, любви и рыбам, свободно жить, а не по писанным мерилам. С тобой бы, да просто быть с тобой, и не речной шнырять рыбешкой, но, затаившись в глубине морской, все понимать, ловить планктон, ждать жертву покрупнее. Люблю, молчим, и ни о чем не сожалеем. Можно я отвечу? Давай. Ты про рыб, а я про птиц. Давай. Кого волнует, как умирают птицы? Будь то в небе или в измученных строчках, бьются об ребра внутри, в истерике, ночью, а ты под лампой бессонно мораешь страницу. Кого волнует, как это? Чувствовать буквы и с каждой взятой отдельно вылепить душу, твердить тихонько себе спокойно, не нужно, и ощущать себя почти что безумным. И каждое слово, эмоция цвета крови прорвалось наружу, ломая слабые кости. Впитались в бумагу мои незваные гости и снова утихли, сыграв на сегодня роли. Кого волнует, как умирают птицы? Давайте еще по одному, и я объявлю результаты. Сейчас. А, вот это. Повеселее чего-нибудь, да? Ищет сгинувшего Кая неприкаянная Герда. И уже дошла до края. Вдрызг изодранные гетры, развалившиеся шузы, батик в пятнах справа, слева. Только Кая отнюдь не тужит в замке снежной королевы. Пишет Герде: детка, сори, но договоримся сразу. Цель мужчины вечность строить из прозрачных плавких пазмов, вихри творческого зуда. Разочаровавшись в Кае, Герда утопилась в зунде. Это датский ПДК. Дали Каю бонус шведы за моральное увечье. Резко осудили Герду фрау Меркель, леди Тэтчер. Потрясла Европу драма, словно кризис прошлым летом. На дом прочитай за дамбом про Ромео и Гамлету. Меня от тебя стихами рвет. Понимаешь, что это значит? Отталкиваюсь, по-прежнему влечет обнять тебя, мой милый мальчик. Мне не нужны, я не хочу любить, я не хочу скучать, мне не нужны письма. Это бред.
полгода вспоминать сомнительные совпадения ритма, сердечных сокращений, рук тепла и тонких взглядов. Да, может, я бы много отдала, чтобы более не знать этих кошмаров, томления, желания поцелуев, слез и неспособность уснуть с утра, и принимать все мелочи всерьез, и понимать, что темнота еще не повод думать о тебе, реветь белугой, рвать стихами. И я одна, тем более, что от любви поездки прописываются докторами. Ты последний или... Да. Привет! Вновь ноябрь, и я немножко хандрю. И каждое утро не встать из-под одеяла, по вечерам все чаще себе говорю, все будет отлично сейчас, ты просто устала. Привет! Мы не виделись несколько дней, всего пару дней, и что рассказать я не знаю. Наверное, на улице уже не станет теплей. Опять про погоду банально, я понимаю, слова застревают где-то внутри от того, что, кажется, я не найду себе места. Не лепится, правда? Ну вот, опять монолог. Я, как всегда, много болтаю, похоже, от стресса. Ты знаешь, пожалуй, пойду. Мне пора. Увидимся, думаю, скоро. Давай созвонимся, к примеру, в следующий вторник с утра. И словно осенние листья опять разлетимся.